На сьогоднішній день ми багато говоримо про співпрацю влади і громадських організацій. У нас в Кіровоградській області більше тисячі громадських організацій, які переймаються проблемами саме захисту прав людей в різних напрямках. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти зустрінемося з однією з громадських організацій, яка називається Армія Спасіння, яка на теренах нашої Кіровоградської області України. Та в світі вже більше 120 років. І що вони роблять для того, щоб громадянське суспільство разом з владою ну, зробило щось, знаєте, неможливе для того, щоб люди жили добре, для того, щоб люди були забезпечені реабілітаційними матеріалами, тими ж самими візочками, які відповідно до ініціативи соціальних ініціатив президента сьогодні. Майже все обеспечены этим, но есть какие-то недостатки, есть какие-то И мы сегодня с вами посмотрим работу громадських организаций на благо наших людей. Представьтесь, пожалуйста. Я председатель совета общины Кировоградского областного отделения Украинской филии международной христианской благотворительной организации армии спасения Хохотва Ирина Юрьевна. Очень приятно. Ирина Юрьевна, скажите, пожалуйста. Когда была создана ваша организация и сколько лет она у нас в Кировограде? И какие ее статутные задания? А вы имеете в виду именно в Украине или вообще? Ну, давайте мы начнем в, в всему всем мире, потом на Украине, когда пришли, и когда пришли до нас в Кировоград. В 1865 году была создана организация «Армия спасения» в Лондоне. Оттуда она пошла по всему миру. Сейчас в 124 странах мира она несет служение людям. В Украину армия спасения пришла 20 лет назад. Этим летом в Киеве мы будем отмечать и 20-летие. Організація Армії Спасіння в Україні. І якщо ви увиділи на вході, у нас висить плакат, в цьому році ми відмітили 15-ліття створення організації в Кіровограді. Це великий такий термін. 15 років, знаєте, громадські організації, якщо більше 10 років, то вони вже поважні. Поважні, вони мають досвід, вони мають напрацювання. Які Цели статутной деятельности самое у вас в Кировоградской области, вашей организации? Вы знаете, у нас нет разделения на области. У нас единая задача по всему миру. Армия спасения, и это показательно, у нас проходил конгресс Армия спасения в Праге в октябре месяце. И там было сказано ⁇ одна армия, одна миссия, одно послание ⁇,⁇ одна армия по всему миру ⁇ на каком бы языке мы ни говорили, мы несем одно служение, одна миссия. Миссия у нас – помощь страждающим людям. И самое главное, эту помощь они могут получить не от людей, а от Бога. А мы работаем как его представители, как его руки, как его ноги, как его уста, для того, чтобы оказать эту помощь. И мы это и делаем. В нашем уставе записано. Мы создаем благотворительные кружки для детей, для молодежи, для стариков, для людей с ограниченными потребностями, возможностями. Мы проводим библейские школы, мы проводим различные кружки, собираем людей, чтобы они не чувствовали себя одинокими. Какой праздник вы пришли отмечать? Христос, Христос, совершенно верно. И мы будем сегодня праздновать, да, веселиться, играть, петь песни. И также мы оказываем благотворительную помощь по силам э, нашим... Одной из наших миссий является оказание помощи нуждающимся. Если у нас есть эта помощь, мы оказываем ее любому человеку, независимо от его статуса. Вы даете помощь. Тогда, когда человек обратится, чи эту помощь вы не сами находите этих людей, которые потребуют саме помощи? Как выглядит, ви, має выглядит ваша работа в этом направлении? Мы работаем в двух направлениях. И э, люди, которые нас знают, они уже сами обращаются. Это могут быть любые люди с улицы, это могут быть организации, с которыми мы сотрудничаем. И также мы сами ищем, то есть э, у нас, кроме, если вы обратили внимание, в названии нашей организации стоит слово «христианское». Мы не только благотворительная организация, мы еще и церковь, которая охватывает большое количество людей. Вот. И сами люди... Они живут в обществе, и они видят, кто в чем нуждается. Они приходят и говорят, у нас есть одинокие пенсионер. Или в нашем доме появился молодой инвалид. Это прихожане ваши? Прихожане да? наши, да. Вот, э, приходят из различных организаций люди. То есть или нас находят, или мы находим. Мы не сидим на одном месте. Мы очень мобильные в этом отношении. Погорелова Наталья Владимировна. Погорелова Григорий э, вас сегодня привело в цей захват? Ну, сегодня, во-первых, праздник. Рождество Христова. Нам захотелось прийти, посмотреть, увидеть, поучаствовать в этом прекрасном, хорошем празднике. И это очень хороший Армия спасения. Армия спасения. організація. это. Да, это, это. чем прибавлю я вас, самую мать к организации? Какими ну, вы... заходами, какими Ну, Во-первых, здесь проходят праздники на все праздники. Во-вторых, -во у меня ребенок в основном больше дома. Как-то мы мало куда ходим Ни в школу, нигде. ему уже 28 лет. А вот сюда мы приходим. Мы здесь просто отдыхаем. И общаемся. И, и участвуем во всех играх. И, и, и вот мне, например, даже помогают. А вам подобається? Подобается. подобається. Дуже, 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 а мені приємно, приємно, дуже, А скажіть, будь ласка, а ви молитесь? А молитесь, у нас... Ви молитви знаєте які? Знаю. Знаете, Молоченко. як как часто вы звертаєтесь до Бога? Само, mm -hmm. спільно с организацией, спільно с армией спасения, спільно с людьми, которые несут. Ну, как те, до, Бога, до Бога, то мы обращаемся часто, почти каждый день. Сюда мы приходим по выходным дням. Мы каждый день. Мы не можем, что нам не сильно удобно с ним добираться. А приходим, и здесь у нас проходят все служения, все, и очень, очень хорошо, и спасибо большое. Дай Бог этой армии спасения пробыть и существовать очень-очень долго, чтобы мы были с ними всегда. Наверное, тем людям, тем тем людям которые тут які нас тут находятся. Спасибо Если вам большое, вы ну, очень хорошие люди. Дай Бог вам здоровья, чтобы вы еще были, жили долго-долго. Да, хорошо, у вас было хорошо, и прекрасно, и дай Бог, будем встречаться чаще. знаете, у нас очень много было таких ну, не очень приятных случаев. Як секти, як знаєте, теж віра в Бога, теж прославляння Бога, але потім закінчується чимось неприємним. У вас такий вік: 120, більше 120 років організація під назвою армія, розумієте, це вже армія, настояча армія людей да, по всьому світі. Чи не бояться вас люди? У вас як організація, яка несе Слово Боже, це не секта? Це не секта. Это христианская церковь, евангелическая церковь, протестантское направление. Вы сами сказали, нам 15 лет как общественная организация, 15 лет как церкви. Мы официально зарегистрированы, хочу сказать, мы очень законопослушны. Вот. И 15 лет – это достаточно уже большой возраст, чтобы нас могли узнать. Есть у нас, конечно, разные моменты, когда боятся приходить, но для этого мы делаем собрания открытые, причем собрания не только внутри помещения, летом, в теплую погоду мы делаем эти собрания на открытом воздухе, люди видят нас, знакомятся с нами, играют вместе с нами, вот, поэтому каких-то таких вот... Конечно, армия спасения проводит на заходы, как лагеря. Да, совершенно верно. Летние что лагеря. Что это за лагеря? Кто туда может попасть? Как туда записываются? И что вы там работаете? Лагеря у нас проводятся для детей, для молодежи, для взрослых. Укремо? Нет, бывают совместные лагеря. Бывают у нас, у нас есть такие направления в нашем служении, как домашняя лига. Это... Программа была открыта основательницей, женой нашего основателя Кэтрин Бут, для э, девочек и для женщин э, где-то с 14 лет. Э, в то время э, бедные дети, бедные девочки не могли зарабатывать себе на жизнь, кроме как проституции. И э, жена нашего основателя, еще раз повторю, Кэтрин Бут, внесла предложение в парламент тогда в Англии, и был принят закон, что девочка может заниматься проституцией не с 8 лет, а с 14. Понимаете, дали 6 лет поблажки, так сказать, в кавычках. Да, вот, да, возможность ощутить детство и возможность чему-то научиться. Были домашняя лига была создана для того, чтобы более старшие умудренные женщины учили младших шитью, готовке, э, приготовлению пищи, уборке в доме. И девочки имели возможность уже идти белошвейками, гувернантками, э, уборщицами. Ну, они уже Надо имели какое-то, да, имели площадка. профессию начала и уже они были оторваны от той греховной жизни. Которую... Их... тут у нас зара, в час, у вы нас сейчас, у нас... лагеря, тоже мая цель такую, чтобы детей залучить до какой-то работы, что до какой Нет, здесь у нас, э, да, возможно, чего-то научиться, но э, здесь больше цель общения. Общение э, с другими верующими или неверующими людьми, э, чтобы почувствовать, что ты не одинок в этом мире, что ты нужен, что ты нужен э, что Бог всегда рядом, что Он заботится о тебе в любую минуту. И мы показываем это, мы показываем ценность семьи, потому что, вот вы увидите сейчас на нашем празднике, будут присутствовать и юноши, и зрелые мужчины, у них у всех есть семьи, и эта семья основана на библейских понятиях брака, на крепких понятиях, и возможно, Счастливое детство для наших детей, которые, к сожалению, сейчас этого лишены. А не радуйся, ой, радуйся, земли, Божий будь ласка. Я глава Кировоградской областной организации инвалидов Народная академия творчества. Скажіть, будь ласка, Народна академія творчості. Чим займається ваша організація, яка її статутна програма, статутна діяльність? Саме основне це те, щоб піднімати людей, які мають інвалідність і які творчі, допомагати їм з виставками, з творчим ростом. Як давно ваша організація співпрацює з армією спасіння? Наша організація дуже давно співпрацює з армією Спасіння. Ми навіть не пам'ятаємо, з якого року. Це дуже така у нас вже дружня співпраця. Що саме необхідно тим людям, якими ви переймаєтеся? А це мистецтво, а це творчість? Потребує від армії спасіння. Взагалі, армія спасіння нам дуже допомагає всім. Це новорічні різдвяні подарунки. Там є і олівці, там є і фарби, там є і бумага. Візки теж потрібні, тому що інваліди без візка не можуть передвигатися. саме ті, які колясочники. дуже багато засобів таких, які потребують в биту. Це і Ті ж самі велосипеди для дітей з ДЦП, які допомагають розвивати рухи. Це і лавочки для ван теж вони потрібні для обіходу людей, які мають інвалідність, які не можуть самі залізти в ту ж саму ванну. Не держава не приймається цією проблемою і не забезпечує інвалідів саме цими обладнанням. Чому саме армія спасіння, а не держава? Взагалі тут, якщо сказати, то тут більш якісніші, хоча вони і БУ. Більшість, але але тут більш якісніші і якось більш пристосовані. Я знаю, у мене дитина теж була візочником. То набагато кращий був візочок саме з армії спасіння, чим той, що нам видали в совбезі. Знаєте, на сьогоднішній день ми говоримо в Україні про співпрацю влади і громадськівці, таке громадянське суспільство, розвиток громадянського суспільства. як Вы співпрацюєте с властью, с местной властью, с государственной владою, как громадская организация? Мы работаем по всей Украине. У нас налажены отношения с представителями нашего руководства страны или руководства на местах. Как общественная организация благотворительная мы получаем грузы гуманитарной помощи и обращаемся за помощью к организациям государственным, вот, предлагаем свою помощь, то, что мы имеем. Они нам, в свою очередь, говорят, в какую организацию больше, более или менее требуется или иная помощь То поэтому рекомендуют вам да рекомендуют свои, да свою помогут да? да совершенно верно иногда даже не дожидаясь нашего обращения они звонят нам или э, в разговорной форме говорят вот есть такая-то организация или есть такой человек направляют сюда поэтому сотрудничество идет в обе стороны я знаю вы спыпрацуете с детящим интернатом вы спыпрацуете с громадськими организациями инвалидов чернобыльцев, афганцев. Так? У нас очень долгое сотрудничество со Знаменским детским домом. Очень большую помощь армия спасения оказала для этого детского дома. И мы с радостью приезжаем туда для общения с детьми. 25-24 декабря мы проводили там были на рождественском утреннике. Вот. И уже после того, как все праздники закончатся, мы опять поедем к ребятам. Это Не постійно смазуємо. Ми бачили, общення. ми, коли були в гостях у пані Тетяни, саме в Знам'янки, ми бачили ту допомогу, що кожна дитинка на дитячому візочку. Mm -hmm. Діти мають ще таке реабілітаційне знаряття. Це дуже-дуже добре. І ми вам дуже дякуємо за таку допомогу. Скажіть, будь ласка, ми вже почали розмовляти саме про співпрацю вас з владою. Чи чули ви? Такі ініціативи, соціальні ініціативи, як ініціативи президента, саме в напрямку забезпечення людей протезами, забезпечення людей і інвалідними візочками, повністю 100%, забезпечення реабілітаційним якимось допоміжним обладнанням. Чи включаєтесь ви в реалізацію соціальних? Полным ходом. Могу угу. сказать, что полным ходом мы не только включаемся, мы включились в это уже давно. И если вы... А вы видели, у нас в вестибюле, сейчас мы получили груз и выдаем. У нас есть там и инвалидные коляски, и ходунки, и реабилитационное оборудование, и масса других приспособлений для нуждающихся людей. Поэтому программу президента мы выполняем. Инициативу, инициативу президента. Да, да тогда параллельное вопрос. Возьмите, выполняя инициативу президента, каждый человек с инвалидностью через управление социальной защитой, через З міністерства отримує візочок і не один, а два. Як вони звертаються до вас? Як ви чи ви співпрацюєте з управлінням? Чи може чи ви самостійно приймаєте рішення? Потрібні цій людині додатковий якийсь візочок чи ходунок, чи може якась видивитись індивідуальну карту реабілітації? Як який підхід в видачу цієї благодійної допомоги? Ми не роботаємо в этом отношении Пока не работаем с управлением, но, как я уже говорила, у нас широкий круг людей. И о нас знают. Кто-то обращается непосредственно к нам, в организацию. И если у нас на этот момент есть инвалидное оборудование, то, что нужно этому человеку, мы ему выдаем при наличии документов необходимых. Если у нас нет, мы ставим на очередь. У нас есть специальный журнал, в который мы записываем, и есть специальная папка писем от организаций, которые приходят. И по мере поступления мы эти заявки выполняем. Хочу сказать, что нашим оборудованием, нашими кроватями оборудован не только Знаменский детский дом, но и областная больница, и областная детская больница. Вот сейчас с этого груза мы будем посылать оборудовать пульма налогическое на детское отделение кроватями, э, роддом, второй роддом имени Святой Анны, практически весь оборудован нашим, нашими кроватями. Видите, дуже часто до нас в организацию, саме в свою организацию организации Украины» люди с одноразовым проханием допомогти, особенно лишка. Знаєте, ми переймаємося саме проблему тих людей, які отримали інвалідність першої групи. От як кажуть, пірнув в річку, да. а винурнув, здоровою людиною, а винурнув інвалідом першої групи. Дуже багато звертаються, і ми отримували у вас такі ліжка. Чи продовжуєте ви отримувати таку гуманітарну допомогу саме для конкретної особи, які знаходяться дуже далеко в селах? Ви знаєте. От, той те ядро, яке є в області, в там в районному центрі в місті, а є ще інваліди, які навіть і не чують, мабуть, про вас. Вот вони зараз і почують. Перше, які необхідні документи для того, щоб до вас, у вас щось попросити, і як до вас звернутися телефони? Я вам дам. Ви знаєте, от саме сьогодні к нам приїжджає за. таким устройством подъемным, женщина из Днепропетровской области, на окраине. Как она услышала о нас? Она училась вместе с моей дочкой и старшей дочерью в христианском университете. У нее сын, вот так, как вы говорите, нырнул и вынырнул уже инвалидом. Ему необходимо это устройство. Она знала от моей дочери, что мы занимаемся таким такими проблемами, позвонила мне, попросила. У нас сейчас появилась. Вот сегодня она приезжает из Днепропетровска для того, чтобы получить это подъемное устройство. Вот. Для того, чтобы обратиться к нам, документов никаких не нужно. Вы звоните если у нас есть это в наличии, мы договариваемся, когда вы приезжаете, вот тогда нужны документы. Яки. Вы обязательно должны приехать. Или тот человек, который будет получать, немногие инвалиды же могут приехать сами, правильно? Так. Вот, нужны документы инвалида, паспорт, оригинал, идентифика, идентификационный код и эпикриз. То есть э, справка, в которой мы видим, что этот человек действительно нуждается. Потому что кровати мы не раздаем направо и налево только потому, что кому кто-то захотел. А они имеют целевое назначение. Именно для тех, кто в них нуждается. То, вот это вот все там. Да. Практиковали такие? Людина, знаете, проходит реабилитацию, это ліжко, ну, використ... виконало свои функции, и оно не потрібно. Вам назад их не сдают? Они сами передают по своей почі между собой там раздают? Вот вы знаете, насчет кровати не знаю, у нас не было таких, а коляски, ходунки, костыли приносят назад, и они опять идут в дело. Це та, напевно та категорія. Ви розумієте, у нас відповідно до законодавства, люди, які отримали травму, зламали ногу. Така погода вона да, да, снічисті, да. зламали ногу або після операції не можуть ходити. потрібно візок або ті ж самі милиці. І на сьогоднішній день ну вже відповідно до ініціатив соціальних ініціатив президента. Люди можуть отримувати в пунктах проката, але в більшості не можуть. Таким людям, які ви бачите, от вам приходять і кажуть, що нам потрібен візок там на пів року, поки людина стане на ноги. Ви так даєте людям? Даю. Даєте, да. Да. а ви не просите у них. индивидуальную карту реабилитации инвалида, там такие подовидки. Едовидка, Нет, вы же понимаете, что... Або, <coughs> ногу, так? Нет, по -нашему... Что знали... да, по нашему законодательству лишних бумаг мы не требуем. Вот для кровати нужен эпикриз. А для того, чтобы получить ходунок или... Э, Везучек. Э, везу, э, инвалидное кресло э, или костыли, э, то нам эпикрис не нужен. Потому что инвалидное кресло может быть нужно и дедушке 80-летнему. У него нет бумажки о том, что он более находить он не может. Понимаете, в силу возраста. Вот это подтверждение инвалидности нужно именно для тех, кто получает кровати, кто получает специальное оборудование для реабилитации. А тут нужен только паспорт и код. Значит, и громадская организация або окрема людина может вам зателефоновать или написать вам листа, и если у вас есть такая возможность Да, при наличии э, до, до помощи мы можем эту помощь оказать Я желаю вам силы Духа Это замечательная программа и пусть она будет нести свое служение людям многие-многие годы давая им понять, что в этой жизни еще не все потеряно и даже самый слабый человек может оказаться очень сильным. Потому что с Божьей помощью и с помощью друг друга мы сможем делать настоящие чудеса. Правда.